И это последняя часть усадьбы Храповицкого. И вот главная его территория, как и обещал в последней части. Жалко, что экскурсия кончается. Ну ничего, наверное, мы еще раз поедем. Наверное. Вон там красивая клумба. Тут раньше вообще было не пойми что, но вот уже отстраивается. Здорово. Ух ты, собачка гуляет. Вон она. Фотографы разные. Это очевидно. Вот и все. Это видео подходит к концу. Всем пока-пока.